Бог вливает в мою душу, во все мое тело, молодую, радостную жизнь. Моя душа молодая, юная, веселая, игривая, шутливая, абсолютно беззаботная, не тронутая жизнью. Бог вливает во все мое тело молодую, радостную жизнь. Я и духовно, и физически рождаюсь молодой, веселой красавицей. Все кожные покровы, все ткани головы, туловища, рук, ног наполняются структурной, молодой, внутриклеточной и межклеточной водой, которая все тело наполняет эластичностью, упругостью юности. Все кожные покровы, все подкожные ткани ног, рук, туловища, головы божественно возрождают новорожденно-густую сеть коллагеновых волокон, которые все тело наполняют монолитной крепостью юности. Все мое тело сейчас-сейчас божественно рождается молодым, упругим, крепким, как из сплошной резины не ущипнешь, в складку не соберешь. Все мое тело быстро светлеет, рождается белоснежно светлым, белоснежно чистым, розовым, румяным, первозданно свежим, божественно красивым. Я с яркостью молнии чувствую себя молодой, счастливой, прекрасной красавицей, полной здоровья и сил. Бог вливает в мою душу, во все мое тело, молодую, радостную жизнь. Моя душа молодая, юная, веселая, игривая, шутливая, абсолютно беззаботная, не тронутая жизнью. Бог вливает во все мое тело молодую, радостную жизнь. Я и духовно, и физически рождаюсь молодой, веселой красавицей. Все кожные покровы, все ткани головы, туловища, рук, ног наполняются структурной, молодой, внутриклеточной и межклеточной водой, которая все тело наполняет эластичностью, упругостью юности. Все кожные покровы, все подкожные ткани ног, рук, туловища, головы божественно возрождают новорожденно-густую сеть коллагеновых волокон, которые все тело наполняют монолитной крепостью юности. Все мое тело сейчас-сейчас
божественно рождается молодым, упругим, крепким, как из сплошной резины, не ущипнешь, в складку не соберешь. Все мое тело быстро светлеет, рождается белоснежно светлым, белоснежно чистым, розовым, румяным, первозданно свежим, божественно красивым. Я с яркостью молнии чувствую себя молодой, счастливой, прекрасной красавицей, полной здоровья и сил.